Привет всем! Я буду читать, читать, и продолжать Псалом 118 от 40 стиха до по 49 стих. Вот я возжелал повеления твоих. Животвори меня правды твоей. Да придут ко мне милости твои. Господи, спасение Твое по слову Твоему. И я дам ответ поносящему меня, ибо уповаю на слово Твое. Не отнимай совсем от уст моих слова, слова истины, ибо я уповаю на суды Твои, ибо буду хранить закон Твой всегда во веки и веки. Буду ходить свободно, и я вс... ибо я всыскал повеление твоих. Буду говорить об откровениях твоих перед царями и не постажусь. Буду утешаться заповедями твоими, которые возлюбил. Руки мои, мои буду простирать к заповедям твоим который возлюбил, и, размыш... и, размышлять об уставах твоих. Вспомни слово твое, как твоему, на которое ты повелел мне уповать. Аминь.